Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро, и сегодня мы с вами будем делать очередной расклад на насущную тему о конфликте России и Украины. Но перед тем, как мы начнем, я хотела бы рассказать вам о нашем втором закрытом канале. Закрытый канал на Бусти, где все те видео, друзья, о которых невозможно молчать, но которые нельзя публиковать здесь по причине цензуры YouTube-канала. Именно для этого нужен второй закрытый канал, он существует у нас уже с прошлого года, и я благодарю всех тех подписчиков, которые с нами на Бусти уже с прошлого года, вы помогаете нам становиться лучше, друзья, развиваться, и благодаря вам мы заливаем новый контент, интересный, который нельзя публиковать здесь. Ваши имена и ники сейчас появятся на ваших экранах. Благодарю вас за то, что вы есть у нас. Напоминаю вам также о возможности заказать личный расклад, консультацию, обряд или обрядовую свечу у меня. За обрядовой свечой, обрядом или личным раскладом, а также по вопросам обучения на картах Таро и оракулах, которые вам нравятся и которые вам интересны, просьба обращаться в личку. Моя личка указана в комментариях под любым видео на канале Энергия Таро. Также напомню вам о возможности поставить лайк после 30 секунды на это видео, если оно вам действительно понравилось. Ставьте лайк, жмите на колокольчик, пишите комментарий для того, чтобы видео продвинулось как можно дальше и его увидело как можно больше людей. Сегодня с нами карта Элизиум снов и теней. Здравствуйте, карты. Здесь два ряда старших арканов. Напоминаю вам, что у нас сегодня колода необычная. И если вы увидите две императрицы или два страшных суда, допустим, вы не удивляйтесь, пожалуйста. Данная колода прорабатывает как теневые, так и светлые аспекты вопроса, которые мы с вами сегодня будем обсуждать. А тема, как я уже сказала, у нас сегодня насущная, острая. Это конфликт России и Украины. Конфликт, именно начавшийся 24 февраля 2022 года. Именно его мы с вами сегодня будем обсуждать. Поговорим о итогах этого конфликта, о том, каковы они будут и когда, наконец, он закончится, и что будет с территориями. Очень многих это волнует. Первый вопрос будет звучать так. Является ли конфликт России и Украины, начавшийся 24 февраля 2022 года, договорным конфликтом? Немножко поясню вам, почему я задаю этот вопрос. Все крупные конфликты, договорные и продуманные заранее, начинались в определенный день с кодом 68. Это код, направленный на уничтожение. В глобалистической системе и в целом в матрице, в которой мы с вами сегодня живем. Код, направленный на уничтожение, был Первую мировую войну, Вторую мировую войну, и как раз-таки в конфликте, связанный с Россией и Украиной. 24.02.2022 равняется 68. Итак, вопрос. Является ли, карты, скажите нам, пожалуйста, является ли конфликт России и Украины, начавшийся 24 февраля 2022 года, договорным конфликтом? Что это значит? Это значит, что стороны заранее договорились. Вполне возможно, что там есть какая-то третья сторона, да, помимо России и Украины. Это означает, что стороны заранее договорились о начавшемся конфликте и даже выбрали заранее дату. Является ли данный конфликт договорным конфликтом? Восьмерка пентаклей. Восьмерка пентаклей, высоко стою, далеко смотрю. Да? Восьмерка пентаклей – это люди, которые добиваются своих целей и в целом добились всего того, чего они хотели. Восьмерка пентаклей говорит нам о том, что все те люди, которые участвуют сейчас в этом конфликте, они добиваются поставленных целей, того, чего они хотели на самом деле. Но мы сейчас посмотрим, является ли этот конфликт именно договорным конфликтом. Действительно ли данный конфликт является договорным конфликтом? Карта Маг, старший аркан у нас выходит. Маг – это хозяин своей жизни. У нас тут выпала восьмерка пентаклей, карта Маг – хозяин своей жизни, который все предусмотрел. Всадник жезлов нам говорит о том, что нужно было что-то забрать с этого конфликта, да, что-то нужно было поиметь, и для того, чтобы это поиметь, нужно было зайти вглубь, то есть нужно было пойти на конфликт. Карта императрицы – это карта самой матери Земли, карта страны и карта влюбленных говорит о союзе. Ну, здесь в данном случае не влюбленные, да, а союз именно между двумя странами или между, может быть, еще какой-то третьей страной. То есть является ли конфликт России и Украины договорным? Да, друзья, еще раз поясню. Восьмерка пентаклей, карта Маг, говорит о хозяине жизни, о человеке, либо о людях, которые очень многого добились и которые с помощью черной магии или с помощью каких-то определенных других практик и власти, которые им дана, могут
совершать какие-то определенные дела. И конфликт нужен был для того, чтобы что-то забрать, что-то поиметь по всаднику жезлов. Карту нулевого старшего аркана Шут нужно было заглянуть вглубь, то есть нужно было докопаться до истины, и нужно было развернуть этот конфликт. Императрица – это как мать-земля, и обозначение также двух стран, потому что рядом у нас вышла карта влюбленные. Карта влюбленные говорит о союзе. Здесь союз, здесь не в разные стороны люди смотрят, а в одну сторону. Обнимают друг друга и целуют друг друга. Это значит, что договор был между двумя странами, еще кто-то третий был над ними, друзья. Эта карта Маг нам говорит. Хорошо, следующий вопрос. Когда закончится конфликт России и Украины? Мы возьмем 3 года, 24 год, в котором мы сейчас с вами проживаем, 25 и 26 года, ближайшие 3 года, и рассмотрим по месяцам. Примерно, хотя бы давайте посмотрим, когда закончится, да? Когда закончится конфликт России и Украины, который начался 24 февраля 2022 года. Карты, скажите нам, пожалуйста, когда закончится конфликт России и Украины? Он закончится в 2024 году, то есть в этом году. Он закончится в 2025 году, в следующем. Или он закончится в 2026 году. Давайте рассмотрим все это дело. А он закончится в 2024 году. Будут какие-то, скажем так, предпосылки к тому, чтобы закончиться, потому что карта Луна здесь говорит о том, что будут, возможно, какие-то договоренности между странами, да, возможно, мирный договор, но карта Луна здесь, как, знаете, как все встало и требует еще какого-то действия дальнейшего. То есть в 2024 году окончание этого конфликта не предвидится. Окончательное окончание, скажем так, да, простите за тавтологию. 18-й старший аркан Луна говорит о том, что есть еще какие-то тайны, есть еще какие-то моменты, которые нужно уладить между друг другом. Хорошо, в 2025 году закончится конфликт между Россией и Украиной. Вот карты влюбленные нам показывают о союзе. Кстати говоря, тут вполне может закончиться конфликт. Мы посмотрим, в каком месяце это будет. 24-й идет подготовка к завершению конфликта, скажем так. Но есть еще какие-то моменты сырые, которые нужно подлатать. Закончится ли конфликт в 26 году? Карта Маг говорит о том, что в 26 году будет что-то новое, да, то есть что-то новое начнется, либо что-то будет стабильно. Карта Маг говорит о стабильности чего-то, то есть стабильное положение дел, стабильное положение между двумя странами, либо если страны заключили мирный договор, да, все будет стабильно, все будет так же, как в 2025 году. Если в 2025 году закончится конфликт, то значит все будет стабильно в 2026 году. Карта Маг нам об этом говорит, друзья. Давайте рассмотрим по месяцам. Мы увидели, что все-таки конфликт, подготовка к завершению конфликта будет в 2024 году, тут даже скорее к концу года. Карта влюбленные нам указывает на то, что конфликт закончится в 2025 году. Давайте посмотрим, какой месяц это будет. В каком месяце 2025 года закончится конфликт, окончательно завершится, да? Окончательно завершится конфликт России и Украины, начавшийся 24 февраля 2022 года. В каком месяце 2025 года окончательно завершится конфликт России и Украины? Это будет январь месяц, февраль, март, апрель, май, июнь. Давайте пока рассмотрим эти месяцы, да, чтобы у нас с вами уместилось до июня месяца. Пока посмотрим, закончится ли до конца, вернее, до начала лета этот конфликт. Когда закончится конфликт России и Украины в 2025 году? Январь месяц. Карта королевы жезлов нам говорит о том, что ключик к тому, чтобы все завершить, вот он уже в кармашке, да. Либо люди друг на друга смотрят, две стороны друг на друга смотрят, как на заключение дальнейшего мирного договора. Мы еще узнаем, будет капитуляция Украины, будет поражение России или будет все-таки мирный договор между странами. Это подготовка, ключик уже есть в кармане в январе месяце, что-то уже зарождается по королеве жезлов. То есть здесь как-то притягивают каких-то людей, потому что королева жезлов — это карта двора, это люди, притягивают каких-то людей, либо какие-то страны для решения вопроса, для того, чтобы его уже окончательно завершить. Хорошо, в феврале месяце закончится ли конфликт России и Украины?
2025 года. Карта тройка кубков указывает на союз, на то, чтобы работать в команде. Тройка кубков — это хоть и младший аркан у нас, но что-то начинается для того, чтобы ускорить процесс и для того, чтобы работать вместе. Две стороны понимают то, что им нужно о чем-то договариваться, друзья. Закончится ли в марте месяце конфликт между России и Украины? Карта пятерка пентаклей указывает на нищего духом человека или на то, что что-то будет с экономикой, но здесь все-таки пятерка пентаклей я по-другому немножко читаю. Почему? Потому что мы с вами говорим о завершении конфликта некого, и здесь кто-то не согласится на некие условия, то есть кто-то пойдет на попятную, скажем так, да, будет пятиться назад как рак. Кто уж это будет, Россия или это будет, либо Украина это будет, что-то кому-то не понравится, друзья, это будет в марте месяце, январь, февраль, март, апрель на следующий месяц, глаза будут завязаны и закрыты, семерка жезлов, чего-то будет не видеть та сторона, которая откажется от мирного договора, я так понимаю, да, почему-то условия не понравятся, но она не будет видеть главного фактора. Эти условия должна будет принять эта сторона. Все-таки на самом деле, да, она поступит несколько неверно. Это будет в апреле месяце. Май месяц. Карта отшельника. Уйду на подумать, да. Вот здесь как остановка всех военных действий, остановка всего для того, чтобы подумать, для того, чтобы принять правильное решение. И, наконец, июнь месяц. Карта умеренности. Вот умеренность, интересная карта здесь. Июнь месяц нам говорит о том, что вполне возможно, что время собирать камни, да, и время, наконец, прийти в баланс. Очень много уже отдано силы, ресурсов и энергии, и это подсчитают обе стороны, что Россия, что и Украина, и примут истинно правильное решение завершить до конца конфликт именно в июне месяце. Но предпосылки, как я уже сказала, друзья мои, к этому будут уже в этом году начинаться и зарождаться. Мирный договор, вот этот, да, он будет уже в этом году. Возможно, остановятся какие-то военные действия в этом году. Возможно, что-то прекратится, завершится, но не до конца. И в следующем году продолжится решение вопроса, но там уже не будет таких ярых военных действий, там уже будет просто переговор, будут переговоры какие-то, да. Карта умеренности и карта страшного суда нам говорит, что как раз-таки все решится где-то в июне месяце следующего года, но именно в этом году, в конце года, ближе к осени, к зиме, начнется решение важного вопроса. И уже в следующем году не будет военных действий как таковых, а будет именно разрешение вопроса мирно, переговорно, полюбовно, скажем так, да, чему мы очень рады, я думаю, что. Хорошо. Опять-таки, будущее многовариативно, друзья. Карты нам рассказывают, как это может быть, а люди нам показывают на делах, на своих, да, в жизни, как это на самом деле происходит. Но хочу сказать, что не будет такого уже всплеска эмоций, как это было в самом начале, когда разгорелся конфликт. Давайте посмотрим, обсудим с вами такой вопрос. Дата окончания конфликта между Россией и Украиной уже предопределена, спланирована, заложена как-то в плане тех людей, которые строили весь этот конфликт, да? Мы понимаем то, что не только Россия и Украина, здесь это договорной конфликт, здесь еще есть третьи стороны, которым было выгодно это мероприятие. Дата окончания конфликта между Россией и Украиной уже предопределена заранее, спланирована, заложена где-то. Дата окончания конфликта уже предопределена заранее, спланирована, заложена, возможно. Дата окончания конфликта спланирована, заложена. Кто-то тянет одеяло на себя. Королева кубков. Карта влюбленные. Тут ощущения, знаете, влюбленные немножко другие. У нас вышли как чемодан без ручки, и бросить жалко, вроде бы, да, и оставаться вместе невозможно. Полюбовно хотели решить вопрос, одна сторона хотела решить полюбовно, и должно было это уже закончиться давным-давно на самом деле. Пятерка жезлов — это кто-то тянет одеяло на себя, и кто-то не дает свершиться этому вот уже. Дата была спланирована, однако по влюбленным, да, у нас все-таки один старший аркан выпал, дата была спланирована, однако что-то пошло не так. План немножко рухнул, план немножко пошатнулся и потерпел крах, скажем так, да, и кто-то из сторон тянет одеяло на себя, тянет время, и здесь должны были хоть и договориться полюбовно по королеве кубков, потому что все заранее договорено, однако по влюбленным кто-то не хочет
оставаться либо без территорий, без своих, да, то есть кто-то что-то не хочет отдавать свое, и поэтому все это тянется очень долго, растянуто. Дата окончания хоть и предопределена была заранее, но тем не менее так немножко процесс, он такой затянутый процесс получился, понимаете, о чем я говорю. Поэтому здесь хоть и предопределена, однако кто-то из сторон против того, чтобы отдавать свои территории, ну, вполне понятно, что это Украина, да, против. Давайте посмотрим итоги конфликта для России и Украины. Итоги конфликта, который начался 24 февраля 2022 года для России и Украины. Каковы будут итоги конфликта России и Украины? Это будет капитуляция Украины. Карта отшельника. Это будет капитуляция Украины. Ушел в тень, чтобы подумать. Видимо, Украине предложат все-таки мирный договор, друзья мои, потому что на капитуляцию это не похоже. Карта отшельника – это человек все-таки старшего аркана, и он сам решает, как ему поступать в этой жизни. Капитуляции я не вижу здесь. Я вижу здесь, что я ушел подумать на время на какое-то, да? Да, я ушел подумать на время, потому что мне что-то предложили. Я должен сам решить сейчас, что мне делать. Мне нужно время, чтобы подумать. Я сам владею своей судьбой, я сам знаю, какое принимать решение. Я сейчас про Украину говорю. Это будет мирный договор между Россией и Украиной. Надежда на мирный договор, но кто-то, я же говорю, вот Украина как будто не соглашается что-то отдавать, да, ей предлагают замечательный, ну как замечательный по мнению России, замечательный мирный договор, но Украина не соглашается отдавать что-то, скорее всего, тут дело в территориях. Здесь звезда говорит о том, что я даю тебе надежду, и ты должен со мной согласиться на мирный договор. Здесь будет что-то между мирным договором и между, ну тут, как, знаете, как никому не хорошо получается, ни первой стороне, ни второй стороне. Я не вижу, что здесь одному очень замечательно, одной стране очень замечательно или другой стране очень замечательно по окончанию этого конфликта. Закончится ли конфликт России и Украины поражением России? Закончится ли конфликт России и Украины поражением России? Пятерка пентаклей. О чем нам говорит пятерка пентаклей? Шестерка жезлов. Кто-то на ком-то выйдет хорошо. Карта влюбленных, это все-таки мирный договор будет, друзья. Кто-то на ком-то выйдет, кто-то кого-то уговорит на мирный договор, который, по мнению Украины, я так понимаю, не совсем уместен и не совсем актуален для них, не совсем для них положительно как-то отыгрывается, да, я имею в виду Украину опять-таки. По пятерке пентаклей предложит Россия какой-то договор мирный, который урежет что-то у Украины, заберет. И по шестерке жезлов, тут как раз-таки показана карта мира, да, как выйдет на хромой кобыле Россия на Украине. Вот если это так можно выразиться, да, простите меня за грубость, и заберет какие-то территории. Но в любом случае все закончится мирным договором, друзья мои. Как это началось полюбовно, по договоренности, так это по договоренности и закончится. Я не вижу здесь капитуляции, я не вижу здесь поражения России, я не вижу здесь вообще поражения одной из сторон. Просто единственное, что мирный договор для одной страны гораздо выгоднее будет звучать, чем для другой страны, скажем так. Сейчас мы посмотрим по территориям чуть попозже. Друзья, следующий вопрос. Давайте узнаем, выгоден ли конфликт России и Украине, самим сторонам, да, выгоден ли этот конфликт. Выгоден ли конфликт России и Украине? Если мы сейчас узнаем, что ни той, ни другой стороне не выгоден, значит, есть какая-то третья сторона, которая стоит над Россией, над Украиной и говорит, что делать. Выгоден ли конфликт между Россией и Украиной самой России, друзья? Выгоден ли этот конфликт самой России? И выгоден ли этот конфликт самой Украине? Выгоден ли конфликт России? Девятка мечей. Девятка мечей – это карта доносов, карта распространения обмана, лжи, упреков каких-то. Карта девятки – это стагнация, это стоять на месте и либо деградировать. Не выгоден с точки зрения того, что страна сейчас не развивается, не идет в лучшее, скажем так, да, не видит выхода к каким-то другим странам, или, возможно, из-за того, что санкции сейчас есть в стране, да, здесь вот девятка – это стоять на месте. И кто-то
мной повелевает, кто-то мне говорит, что мне делать. Посмотрите, да, из граммофона у нас вылетают летучие мыши. Кто-то шу-шу-шу шебуршит мне, кто-то мне говорит, что мне делать, под кого мне подстраиваться и как мне быть. Из-за этого я стою на месте, из-за этого страна не может продвинуться вперед, друзья. Выгоден ли конфликт России? Не совсем. Есть какая-то третья сторона, кто стоит наверху. Я так понимаю, над Россией, над Украиной. Выгоден ли конфликт Украине? Это дает ей какую-то надежду на что-то, на светлое будущее, надежду на то, что развернется какой-то другой конфликт после того, как вот закончится здесь конфликт, развернется какой-то другой конфликт, который будет выгоден Украине. Да? Вполне возможно. Это дает какие-то надежды, какой-то выход, как бы это странно сейчас не звучало, друзья. Но старший аркан выпадает именно на Украину. Хорошо. Но есть еще какая-то третья сторона, которая стоит над Россией, над Украиной. Вполне возможно, что она как сцепляет их зубами, эти две страны. Цели конфликта России и Украины. Есть несколько теорий. Есть официальная версия. На границе с Россией хотели разместить базы НАТО. Была угроза нападения Украины на Россию. Действительно бы напала Украина на Россию, если бы мы не опередили Украину. Давайте узнаем. Цели конфликта, да, мы сейчас обсуждаем. Рассматриваем официальную версию. На границе с Россией хотели разместить базы НАТО. Была угроза нападения Украины на Россию. Действительно бы Украина напала на Россию, если бы Россия не опередила Украину. Было бы это, да или нет? Действительно бы Украина напала на Россию, если бы Россия Украину не опередила 24 февраля 2022 года. Да или нет? Карта «Звезда» говорит о том, что что-то бы пострадало внутри страны. Я имею в виду внутри России, если бы Россия не пошла на опережение, как бы это страшно не звучало. Сейчас 17-й старший аркан, 17-й старший аркан «Звезда», прошу прощения, говорит о том, что внутри страны, как внутренний орган, пострадало бы что-то. Да, карта смерть. Карта смерть. Была бы полная трансформация, либо чьи-то смерти, друзья, да, и карта маг действительно что-то хотели сделать в тайне от России. Но я сейчас не говорю про простой народ, да, про простой народ Украины, вы поймите меня правильно, друзья. 3 старших аркана у нас вышло. Я не говорю про то, что простой народ России или Украины в чем-то виноват, ни в коем случае. Я сейчас говорю только про верхушки этого всего конфликта. И здесь карта маг, что-то спрятали или что-то припрятали, или что-то хотели сделать в тайне от России, если бы она не пошла на опережение, друзья. И что-то бы внутри страны было, вполне возможно, что были бы какие-то смерти или какие-то изменения глобальные, которые привели бы Россию к еще большему упадку, нежели она сейчас стоит на месте у нас, друзья. Еще цели рассмотрим. На территории Украины был когда-то хазарский каганат, созданный хазарами, которые впоследствии исповедовали иудаизм. Иудеи и евреи считают эту территорию своей территорией. Насколько я знаю из официальной исторической версии, из официальных исторических источников, летом 1965 года Святослав поставил точку существования хазарского каганата, и евреи хотят вернуть себе эту территорию и построить на ней второй небесный Иерусалим. Вопрос. Есть ли это в планах организаторов этого конфликта между Россией и Украиной? Приведут ли они этот план в действие? Действительно ли есть в планах у организаторов конфликта между Россией и Украиной построить новый небесный Иерусалим на территории Украины? Есть ли это в планах, друзья? Да или нет? Есть ли в планах построить новый небесный Иерусалим на территории Украины? Есть ли это в планах? Да или нет? Карта мир, да, новый мир, открытие нового мира. Но это только в планах, да, мы опять видим то, что девушка думает, то, что птицы летят в разные стороны, и пока этот план либо не должен осуществиться в ближайшее время, либо не может осуществиться, либо это просто пока в планах и не приведено еще ничего в действие. 21-й старший аркан мир, развернуть мир или открыть там свой новый мир. 21-й старший аркан говорит, что да, однозначно. Приведут ли они план в действие? Будет ли на территории Украины создан новый небесный Иерусалим? Будет ли на территории Украины создан новый небесный Иерусалим? Это все мы с вами рассматриваем сейчас цели, друзья мои. Будет ли на территории Украины создан новый небесный Иерусалим? Ты лучший, говорит мне карта. Очень интересная карта с зайчиком. Что значит ты лучший? Лучший – это лучшее место для этого. Да? Лучше сейчас просто не найти для того, чтобы построить по четверке пентаклей какой-то замок, какой-то
здание поставить, да, там как раз-таки. Но четверка пентаклей говорит о том, что это пока в планах. И приведено ли это будет в действие, пока на самом деле неизвестно. Шестерка жезлов и четверка пентаклей говорит о том, что очень много нужно пройти. Нужно сначала закончить этот конфликт. Очень много нужно пройти для того, чтобы это зародилось по карте повешенного. Это пока в зачаточном состоянии. Смогут ли они осуществить этот план? Карта смерть и карта мага говорит о том, что да, если они туда заложат что-то, тут как что-то ритуальное, друзья мои, должен случиться какой-то, совершиться какой-то ритуал. И именно в этом месте должно быть много смертей. Вот в том месте, в каком они сейчас хотят построить новый небесный Иерусалим. Для того, чтобы он там стоял, нужно совершить какой-то ритуал по магу, и чтобы было много смертей, для того, чтобы случилось новое рождение этого небесного Иерусалима. Так построят ли новый небесный Иерусалим на территории Украины? Да или нет? Карты ответьте мне, пожалуйста, прямо. Да или нет? Построят ли небесный Иерусалим? Друзья мои, пока я это вижу только в планах. Паж жезлов никак не подберут ключик ко всему к этому, прошу прощения, у меня тут даже карты полетели, никак не подберут ключик ко всему этому, пока еще в очень зачаточном состоянии, какой-то немножко глупый, инфантильный план, попахивает инфантилизмом, да, и пока никак его не приведут в действие. Время надо на подумать, на то, чтобы понять, как это все осуществить. Два пажа выходят у нас, в планах-то оно есть, но оно в зачаточном состоянии, нужно собрать определенное количество душ, я так понимаю, в этом месте, для того, чтобы сделать это место ритуальным, и для того, чтобы создать этот новый небесный Иерусалим. Здесь речь об этом. Третья цель, возможно, этого конфликта России и Украины, является ли одной из целей конфликта между Россией и Украиной захват залежей сланцевого газа в Донецке и в Харькове, в Харьковской области? Является ли одной из целей конфликта между Россией и Украиной захват залежей сланцевого газа в Харьковской области, в Донецке зарубежными газодобытчиками? Является ли одной из целей конфликта между Россией и Украиной захват залежей сланцевого газа в Харьковской области, в Донецке зарубежными газодобытчиками? Мы тут говорим скорее больше про Америку, да, друзья мои, про зрение. Нужно что-то открыть. Открыть что? Открыть для себя что-то связанное с морем, вода. Что-то нужно для себя открыть. Император хочет для себя открыть море, вода. Или отрезать путь к воде. Вот здесь вот об этом речь, друзья. Вот что-то связанное с водой. Тут не совсем про сланцевые залежи. Тут мне карты уже говорят напрямую, да, что самая главная цель – это отрезать путь к чему. Мы будем там задавать вопрос, да, про то, что отрезать путь к Черному морю. Вот здесь вот как раз, скорее всего, об этом говорится. Отрезать Украину от выхода к Черному морю. Здесь карта прозрения. Император хочет прозреть, император хочет закрыть для кого-то, для себя открыть, чтобы было только для него. Вот здесь одна из главных целей, друзья мои. Смерть. Четверка жезлов – это как дом. Четверка жезлов – это строение. Смерть – убрать строение, как, знаете, как разрушить все. Одна из главных целей – это убрать, разрушить все то, что было вот на территории Украины, да, чтобы ее не было вообще, или чтобы половины Украины не было. Я так понимаю, потому что четверка жезлов – это разговоры дома, посиделки дома. Четверка жезлов – это то, с чего строится семья. Смерть здесь имеется в виду физическая смерть. Как можно больше людей, чтобы погибло. Физическая смерть людей. И открыть для себя что-то. Возможно, открыть какой-то портал или выход как раз-таки, да, закрыть выход к Черному морю. Все разрушить, я же говорю. Одна из целей – все разрушить. И если будет все разрушено, тут я говорю, тут как какое-то ритуальное место, друзья. Вот по поводу небесного Иерусалима, да, по поводу ритуального места, здесь как какое-то ритуальное место должно быть. И не должно ничего остаться на этом месте. Вот как пустое поле должно быть, да. И вот на этом пустом поле что-то заново посеять. Или совершать какие-то ритуалы, или что-то построить ритуально, как какие-то ритуальные сооружения. А для того, чтобы забрать это все в себе, нужно как-то закрыть, видимо, выход к Черному морю, чтобы эти территории были Россия. Здесь вот об этом речь. Здесь все гораздо глубже на самом деле, нежели мы с вами сейчас обсуждаем. Хорошо. Перейдет ли конфликт Украины и России на территорию Белоруссии, Молдовы, Польши и страны Прибалтики? То есть будет ли там конфликт, развернется ли он там? Перейдет ли конфликт
Украины и России на территорию Беларуси, на территорию Молдовы, перейдет ли конфликт Украины и России, на территорию Польши и на территорию стран Прибалтики. Перейдет ли конфликт Украины и России на территорию Белоруссии, карта-код. Карта-код говорит о каком-то обмане, либо со стороны Белоруссии, либо со стороны союзника Белоруссии. А здесь кто-то кого-то очень сильно обманет, кто-то кого-то подведет, вполне возможно, да, и кто-то с кем-то начнет конфликтовать, скажем так, да, вот кто-то с Белоруссией будет конфликтовать, тот союзник, который был у нее в последнее время, друзья, по карте код. Но я не вижу здесь именно конфликта, я вижу здесь какие-то перипетии, обманы, ссоры, распри, но здесь нет самого конфликта, как у Украины и России, допустим, он развернулся в 2022 году. Хорошо. Перейдет ли конфликт Украины и России на территорию Молдовы? Вполне возможно. То есть жезлов здесь что-то уже заложено. Что-то уже заложено, что скоро должно начаться или что скоро должно бомбануть. Перейдет ли конфликт Украины и России на территорию Польши? Карта четверка жезлов. Сейчас идут какие-то переговоры, друзья. Давайте дополним эту карту. Перейдет ли конфликт Украины и России на территорию Польши? Будет ли конфликт на территории Польши? Или развернет ли Польша с кем-то конфликт? Будет ли конфликт на территории Польши? Карта сила. Чего-то очень сильно боится сейчас это государство, я имею в виду Польшу, да. Здесь показывает вид, что все хорошо, что идут переговоры какие-то мирные, возможно, переговоры просто с кем-то. Но здесь по карте сила мне показывает, что есть какой-то опасный враг, которого Польша очень боится, но не хочет об этом говорить. Почему-то сейчас не дает комментарии в эту сторону. Я вижу здесь конфликт, который начнется очень мирно, если это можно так назвать, да, и постепенно будет раскручиваться. Восьмерка кубков что-то отрежет от себя Польша, что-то от себя уберет, или как-то не будет отвечать за свои слова. Из-за этого развернется по 10-му старшему аркану колесо фортуны конфликт. 10-й старший аркан колесо фортуны, здесь девочка стоит в чистилище, друзья. Как развернется что-то по кругу, по накатанной, либо будет точно так же, как вот конфликт России и Украины, да, по кругу, что-то вернется на круги своя. Страны Прибалтики пострадают ли как-то? Принцесса жезлов. Девятка жезлов. Вижу, что как раз-таки крупные конфликты будут на территории Польши, на территории стран Прибалтики, друзья. И что-то разворачивается на территории Молдовы. По поводу Белоруссии здесь просто какой-то обман, какое-то предательство со стороны союзников. Здесь вот об этом речь. Давайте зададим вопрос о Путине и Зеленском. Руководители ли они этого конфликта или всего лишь исполнители? Карты, скажите нам, пожалуйста, Путин и Зеленский – это руководители этого конфликта или исполнители? Владимир Владимирович Путин и Зеленский – это руководители конфликта между Россией и Украиной или всего лишь исполнители? Карта кот, кот в мешке. Нужны для того, чтобы подзадоривать, да? Нужны для того, чтобы как обманывать народ. Вообще, когда нам снятся коты, обычно это к обману, да, если во сне, если мы говорим про сон. Коты, черные коты, когда снятся, это к обману, как обманывают, наигранно все, напускное, скажем так, да. Действительно ли Путин и Зеленский руководители этого конфликта? Нет, друзья мои, карта отшельника. Карта отшельника говорит о том, что они лишь выполняют какую-то определенную функцию, поставили задачу по королеве жезлов, да, они у кого-то в руках, как птичка в руках с ключиком. У них есть ключик от всех дверей. Ключик от всех дверей, ключик к народу, к тому, чтобы что-то сказать народу, да, народ этому верит, да, но, собственно говоря, это обман, фикция. Отшельник говорит о том, что они являются лишь исполнителями данного договорного конфликта. Карта паж мечей это подтверждает. Но исполнители очень умные по пажу мечей, потому что здесь девочка, хоть и маленькая, но очень умная, строгая, жесткая, дисциплинированная и исполнительная. Очень ответственна за свои какие-то поступки и деяния, которые ей поручают, друзья. Поэтому Путин и Зеленский не являются руководителями этого конфликта. Они лишь исполнители кого-то сверху. Что будет с президентом Украины Зеленским после окончания конфликта России и Украины? Что будет? Что будет с президентом Украины Зеленским после окончания конфликта между Россией и Украиной? Что будет с Зеленским после окончания конфликта между Россией и Украиной? Карта учителя,
учителя, время которого ушло. Карта учителя, карта наставника, время которого ушло. Какая-то императрица. Что за императрица? У нас тут умирает. Умирает, время ушло. Время уходит у учителя, да? Императрица остается без... Жена остается без мужа, муж уходит. Но я не вижу его здесь в живых. После завершения конфликта, тем не менее, какое-то время вполне возможно, что он будет оставаться в живых, да, мы посмотрим, мы узнаем с вами. Но я не вижу после конфликта Зеленского в живых. Либо его куда-то спрячут, да, уберут его, но здесь смерть не физическая, здесь трансформация, здесь перерождение, уход в новую жизнь. Его не уберут, его как спрячут, понимаете, да, потому что императрица, я поняла, что это за императрица. Императрица спрятать в другой стране, в другом месте, спрятали человека, мужчину, время которого уходит, все ушло, должна быть смерть, но смерть здесь не физическая, а смерть здесь трансформационная. Жена остается без мужа, все вот эти новости, горести по карте влюбленные, но его прячут. Зеленского я не вижу на радарах, потому что будут говорить о том, что он погиб, либо о том, что его убрали, да, о том, что он умер, но он будет в живых оставаться. Просто по другой внешностью, по другим именем вполне возможно. Хорошо, что будет с президентом России после окончания конфликта на Украине? Что будет с президентом России, с Путиным? Что будет с Путиным после окончания конфликта? Что будет с Путиным после окончания конфликта на Украине? Карта жрица, второй старший аркан, верховная жрица. Это либо действительно так же, как и Зеленского человека, спрячут, потому что я его не вижу, как закроют, да, закройте мне глаза, я не вижу вас. Карта дьявол, как спрячут в какую-то колбу. Карта 15-го старшего аркана дьявол говорит нам об этом. Карта дьявола – это карта привязанности, карта аддикции. Карта вторая карта дьявола 15-го старшего аркана. Да? Здесь как будут говорить о какой-то болезни. Тайная болезнь Путина. Какой-то болезни, которая его погубила, друзья. Тут раскроют секреты, но это, конечно, будет неправдой, что есть какая-то болезнь, заболевание внутренних органов, после чего Путин, соответственно, уходит, да, его прячут. Путин, который не является Путиным. Да, уход. Уход Путина, уход, но новая жизнь какая-то, да, по тузу пентаклей. Здесь уход президента России, уход президента Украины после окончания конфликта России и Украины, друзья. Прячут и первого, и второго. Куда-то уходит человек. Говорят то, что будет какая-то болезнь якобы у него. Будут об этом говорить, по крайней мере. Давайте с вами узнаем по территориям. Знаменитое видео есть, где Владимир Вольфович Жириновский режет торт с картой Украины. Видео от апреля аж 2019 года. И говорит, что мы оставим Украине то, с чем она к нам пришла. Это Киев и всю Западную Украину. Данное видео является пророческим или это просто Жириновский так решил пошутить? Давайте так спросим у карт. Является ли видео с Владимиром Вольфовичем Жириновским, где он говорит о том, что в Украине останется вся Западная Украина, все, что западнее Киева, да, и Киев. Является ли это видео пророческим? Действительно ли так оно и будет? Карты, скажите нам, пожалуйста, действительно ли то, что говорит Владимир Вольфович Жириновский, когда режет торт с карты Украины, действительно ли так оно все и будет, как он там нам говорит? Друзья, карта повешенной, карта замедления чего-то, карта того, что нужно раскрыть, открыть, чего нужно добиться. Вообще у нас вышло 3 старших аркана. 3 старших аркана нам отвечают на вопрос положительно, однако есть еще что-то тайное, то, чего Владимир Вольфович не говорил. Есть что-то, что либо Россия заберет у Украины, да, либо Украина не отдаст России. Есть то, что знают только вот те, кто осведомлены и просветлены в этом вопросе, те, кто выше, те, кто сверху, по 19-му старшему аркану Солнца. Нам эту информацию не доносили даже через Жириновского, который тоже был посвящен во все это, да, карта повешенной, мы чего-то не знаем, мы о чем-то не в курсе, однако практически так оно все и будет, но с некоторыми нюансами. Есть какие-то тайные моменты в этом деле, да, с дележкой территории Украины, которые не освещены, и которые мы узнаем, вот, когда вот будет именно когда будут делить территорию. Давайте узнаем примерно хотя бы, да, по территориям. Останется ли Крым в России? Останется ли Крым в России? Карты, скажите нам, пожалуйста. Останется ли Крым? Останется ли Крым в России?
Вернется ли Одесса в состав России? Вернется ли Одесса в состав России? Останется ли Крым в России? Карты повешенные, там же, где был, там и останется. И вернется ли Одесса в состав России? Карты учителя. То, что скрыто. Вот как раз-таки про то, что скрыто, да, про то, что мы только что говорили, о том, что нам не сказали или нам об этом не говорят. Или мы этого совсем не ожидали. Карта Одесса вполне может вернуться в состав России, друзья мои. Вернется ли Одесса в состав России? Есть все ключи, есть все выходы к тому, чтобы ее забрать. Да, здесь скорее всего, не скорее всего, да, то, что Одесса вернется в состав России. А Крым останется там, где он был, где он есть сейчас. Есть ли план отрезать Украину от выхода к Черному морю? И получится ли это осуществить? Мы с вами об этом сегодня уже говорили, когда у нас выходила карта прозрения. Есть ли план отрезать Украину от выхода к Черному морю? И получится ли это осуществить? Есть ли план отрезать Украину от выхода к Черному морю? И получится ли этот план осуществить? Вот как раз-таки в мирном договоре то, что не будет устраивать конкретно Украину, про море, да, тут как раз будут перипетии очень серьезные по поводу вот как раз-таки дележки территории, да, почему так долго будет еще длиться конфликт, не сам конфликт, скорее, а вот эти мирные переговоры, соглашения какие-либо, да, потому что Украина не хочет, не захочет отдавать вот эти свои территории, не захочет, чтобы ее отрезали, да, собственно говоря, от Черного моря. Если в планах отрезать Украину от Черного моря, да. Ну, какой-то коварный план, знаете. Коварный план, план кабан, прям я бы сказала. Как знаете, здесь козырей зайдут. Как-то, да, как-то хитро, как-то нечестно сделают. Здесь как-то нечестно отрежет Украину вынужденно от Черного моря, потому что Украина не хочет этого делать. Она то есть никак не может на это решиться, да, никак не может решиться на подписание того, что вот ей сейчас дают. Хотя сейчас она понимает, к чему все идет. Тут хотят полностью отрезать через мимикрию, через какое-то подстраивание, через какую-то лесть, карта флирта. Король Пентаклей и королева мечей. Королева мечей – это сама война. Король Пентаклей на войне. Король Пентаклей – мужчина земного знака зодиака, либо мужчина, который отстаивает свои границы, свои территории, пытается отстоять их, по крайней мере, но как-то полюбовно и как-то через лесть все же это сделают, друзья. Они хотят это отрезать, а получится ли у них? Получится ли отрезать Украину от Черного моря? Получится ли отрезать Украину от выхода к Черному морю? Получится ли отрезать Украину от выхода к Черному морю, да или нет? Здесь вот как раз пятерка кубков, да, говорит о том, что девушка с сожалением смотрит на то, что уходит от нее. Карта повешенной, карта заново рожденного человека, который еще не открыл даже свои глазки. Это эмбрион, которого ведут по жизни. И принцесса кубков говорит, что что-то уходит, что-то хорошее уходит. Розовые очки снимает девушка, да, бабочки уходят из ее сердца, из ее живота. Уходят какие-то надежды, какая-то вера в светлое будущее. Она не видит выхода. 10-й старший аркан колесо фортуны — растерять свою удачу. Скорее всего, план осуществится по тому, чтобы отрезать Украину от выхода к Черному морю, друзья. Следующий вопрос волнует очень многих. Что будет с Харьковом? Что будет с Харьковом? Давайте посмотрим. Что будет с Харьковом? Судьба Харькова. Харьковской области. Что будет с Харьковом? Карты, покажите мне, пожалуйста, что будет с Харьковом. Присоединится ли Харьков к России? Будет ли нанесен Харькову ядерный удар? И здесь у нас еще одна карта выпала. Ты лучшая территория. Вот эта территория им очень нужна, очень важна. Там есть что-то, и нужно ее либо опустошить полностью, либо как-то забрать, прибрать к рукам к своим со всех сторон. Вот они как-то вокруг нее кружатся, вертятся, крутятся вокруг Харькова. Присоединится ли Харьков к России? Карта маг, вполне себе да, вполне себе утвердили они уже эту мысль, у себя укоренили они эту мысль. Присоединится ли Харьков к России? Давайте еще раз посмотрим. Укоренившаяся мысль о том, что им нужна эта территория. Важна эта территория для того, чтобы вполне возможно проводить там какие-то ритуалы. Потому что вышла у нас карта маг. Территория для стабильного чего-то, для того, чтобы там стабильно происходило что-то. Присоединится ли Харьков к России? Император, да.
Будет ли нанесен ядерный удар по Харькову? Карта 20-го старшего аркана «Страшный суд» говорит о том, что нужно зачистить население в Харькове. 20-й старший аркан «Страшный суд» говорит о том, что думали, что сделаем это сейчас, но такое ощущение, как будто перенесли на потом, я имею в виду про ядерный удар, да? Но здесь даже скорее не про сам ядерный удар, а про зачистку населения. Нужно всех, чтобы все ушли по всаднику Пентаклей. Если все не уйдут, то будет ядерный удар. Да? То есть если так не согласятся, если силы не получится, то будет ядерный удар для того, чтобы зачистить это место, и для того, чтобы там что-то поставить. И это что-то будет как ритуальное место, понимаете? Для того, чтобы проводить там, возможно, какие-то обряды или ритуалы. Я думаю, что если вы меня смотрите давно, да, то вы понимаете, о чем речь. Не будем сейчас глубоко копать. Судьба Харькова вот такова, друзья мои. То, что там не останется людей, хотят выселить оттуда людей, чтобы там людей не было. Им нужна чистая территория заново рожденная, но именно Харьков, там что-то есть, там как место силы. Вот как Алтай является местом силы, точно так же и Харьков хотят сделать этим местом силы, если он уже таковым не является. Разрушат ли Крымский мост так, что им не смогут пользоваться? Разрушат ли Крымский мост таким образом, что им не смогут вообще пользоваться? Только через долгое восстановление. Разрушат ли Крымский мост так, что им не смогут пользоваться? Карта колесница. Крымский мост нужен для передвижения и для перемещения чего-то. Поэтому здесь карта башня говорит, что если мы его разрушим, то мы встанем. Карта отшельника, да, если разрушить Крымский мост совсем, мы разрушим себя, то есть здесь девушка поджигает сама себя, зачем нам поджигать самого себя, самих себя, да, мы потом встанем, и у нас потом будут проблемы. Колесница нужна для продвижения чего-то или для перемещения чего-то по этому Крымскому мосту, поэтому разрушен полностью, так, чтобы он не подлежал восстановлению вообще, он не будет. Следующий вопрос. Смогут ли мужчины, граждане Украины, спокойно покинуть страну после конфликта России и Украины? Смогут ли мужчины, граждане Украины, спокойно покинуть страну? Надежда есть. После конфликта России и Украины, как вздохнут, рука показалась, да, человека, туз кубков. Есть какая-то надежда на просветление. Что будет с мужчинами, гражданами Украины? Смогут ли граждане Украины, мужчины, как раз мужчина у нас выходит, да, Паш Пентаклей, смогут ли они покинуть страну после конфликта? Ну, тут удерживание. Надежда есть, как глоток свежего воздуха, последний вздох, как говорится, да. Ну, тут Паш Пентаклей, он подконтрольный человек, да. Паш — это маленькая карта, контролирует его кто-то, следит за ним кто-то. Принцесса мечей здесь говорит о том, что вот как держит в ежовых рукавицах. И какое-то время мужчины, граждане Украины, не смогут покидать страну, то есть не смогут выезжать куда-то, допустим, Америка или еще какая-то страна, да, куда они хотели бы попасть, за границу, я имею в виду. Смогут ли мужчины, граждане Украины, спокойно покинуть страну после конфликта России и Украины? Какое-то время будет для них проход закрыт, друзья. Да, какое-то время проход будет закрыт. Какое-то время, очень долгое время. Я думаю, что где-то около года или 2 даже будет это длиться. То, что мужчины, граждане Украины, не смогут покинуть своей страны. Будет ли конфликт России с НАТО или Третья мировая? Будет ли конфликт России с НАТО? Будет ли конфликт России с НАТО или Третья мировая? Будет ли конфликт России с НАТО? Неправильно куда-то пришвартовались. Карта колесницы, во-первых, говорит да. Во-вторых, неправильно пришвартовались, что-то неправильно будет сделано. Что неправильно будет сделано? Друг на друга не смотрят, друг с другом не хотят договариваться ни о чем. 19-й старший аркан Солнца. Тройка пентаклей. Как три страны против одной. Сразу. Зайдут либо с воздуха, либо с неба. Либо с воздуха, простите, либо с суши. Как-то зайдут либо ночью, либо тихо. Как, знаете, вот проникновение в Россию НАТО. Проникновение в Россию НАТО либо по воздуху, либо по воде. И как-то вот не то, что друг друга не слышат, а как-то резко, дерзко, так, что те не будут знать.
Будет ли конфликт России с НАТО? Да, будет. Когда начнется? Когда начнется конфликт России с НАТО? Когда и где сейчас, посмотрим, начнется? Когда начнется конфликт России с НАТО? Когда он начнется? Карта пятерка мечей. 5 месяцев, 5 недель. Король пентаклей. Карта баланса. Не сможет договориться. Король пентаклей не сможет договориться. 5 месяцев, 5 недель. Конфликт России с НАТО. Где начнется конфликт России с НАТО? На границе с Финляндией. Конфликт России с НАТО начнется на границе с Финляндией. Четверка мечей, нет. На границе с Эстонией, Латвией и Литвой. Конфликт России с НАТО начнется на границе с Эстонией, Латвией и Литвой, нет. Конфликт России с НАТО начнется на границе с Польшей. Да. 10-й старший аркан – колесо фортуны. Об этом нам говорит 10-й старший аркан. Колесо фортуны служит как чистилище для людей. То есть сама смерть физическая. Давайте посмотрим, будет ли новая мобилизация в России, да, потому что у нас будет еще конфликт России с НАТО. Будет ли новая мобилизация в России? Ну и, соответственно, у нас еще не закончился конфликт России и Украины. Будет ли новая мобилизация в России? Частичная мобилизация, секретная какая-то мобилизация, как угодно называйте, да, мобилизация, она так и не заканчивалась у нас никогда, на самом деле. Вторая волна прошла, но прошла очень тихо. Будет ли новая мобилизация в России? Да или нет? Будет ли новая мобилизация в ближайшее время? Карта четверка жезлов. Будет ли новая мобилизация в России в ближайшее время? Карта умеренность, слив ресурсов, карта мир. Карта мир говорит о том, что сейчас думают над этим и думают достаточно давно уже на самом деле. Карта умеренность говорит о сливе ресурсов, о том, кого взять, кого собрать, каких-то определенных людей, договариваются об этом. То есть не всех, да, не всех собрать в одном месте, не всех, как было в первую волну мобилизации, а кого-то избранного, как избранные люди. И об этом сейчас думают, чтобы не ушли те, кто не нужен, а ушли те, кто вот поможет, скажем так, да, стране. Такой мобилизации, как была в первую волну, не будет. Когда вернутся домой мобилизованные с конфликта на Украине, как раз таки, да, когда вернутся домой мобилизованные с Украины, как скоро? Когда в Россию вернутся мобилизованные? Как скоро? Когда в Россию вернутся мобилизованные? Как скоро? Всадник кубков скоро. Чистая душа. Чистая душа, всадник кубков, всадник на коне, который идет и расчищает себе путь. Как скоро вернутся домой мобилизованные? Время уходит, поддержит еще какое-то время до трансформации, до какой-то, да? А потом время уходит, четверка пентаклей. Долго держать не смогут. Карта умеренности. Смотрите, здесь по картам у нас выходит умеренность, карта смерть. Отпускает людей тогда, когда будет трансформация, то есть тогда, когда будет уже улажен конфликт. Скоро вернутся, но скоро это как в течение года, да, паш пентаклей, пока их удерживают, пока они нужны. Но скоро время уходит, время имеется в виду конфликта России с Украиной. Пока их поддержат какое-то время, четверка пентаклей, и карта смерти – это карта перерождения, карта трансформации в вопросе конфликта России и Украины, и по умеренности потом их уже отпустят, да, но это где-то в районе года, друзья. То есть в течение года, в районе года, через год, можно так сказать, да, отпустят уже мобилизованных людей. Кто-то, вполне возможно, уже начал приходить, да, а кто-то заключил контракт и не может пока уйти, но вот в течение года, друзья. Просто надейтесь на лучшее. Я имею в виду те, кто сейчас есть на СВО из родных и близких у вас. Друзья, это были все вопросы по конфликту России и Украины. Пожалуйста, пишите слово «конфликт» для того, чтобы ваш комментарий не заблокировали. Если у вас есть какие-то вопросы по данному конфликту, пожалуйста, пишите в комментариях, мы сделаем короткий шорт-видео, на которые ответим. Я напоминаю вам о том, что у меня есть личные расклады, обряды, и мы делаем обрядовые свечи из натурального воска своими руками. За личными консультациями просьба обращаться в личку. Личка указана в комментариях под любым видео. А я вас очень люблю и до новых встреч!